Матерая, блядь, пообещала вернуться к вечеру. Хуёвые мысли по углам комнаты мечутся, по образованию менечится. Колесо фортуны потихонечку вертится, но все мимо нашей сберегательной кассы. Твой собственный Аарон на праздник наденет макасы и подкатит на посаженный на кол приори. Годам к 30 будешь страдать априори. Для забития гвоздей звать соседа по имени Коля. Закрывай юного Чеха в соседней комнате. Мадам, походу вы гоните. Пацаны после тренировок не от ферки потненькие, но почему-то вы выбираете пидоров или гучар. Сабли по спине въебет янычар. Слеза по щеке или по колену моча. Проебан семейный очаг, нахуй. И все нахуй. Давай писать полиричней, слеза стекает по личику. И где различия мне найти? Домой прийти без ботинка. Друзья в палате, она встречает в халате. Несет хавать, просит колоть. Половодье на улице полковой. Закрутились делами, с телами бледными и худыми. Она прикурила с плиты. Ваши хиты полны хуеты, будто воды по грязным дворам. Это как солист группы Нирваны умер, чтобы воскреснуть. Мороз во снах и носах. Нас настигает весна, как Сапсана. Это конец абзаца, нахуй. Скрип половой орёт из приоры в Дагестане. Сейчас мы тебя заценим в доги-стайле. Запись в доме Сани. Суки, опять наши фото не залили в паблик самцы. Включи русский рэп, все зацикают и уши заткнут. Ты и за пряник пососешь и закнут. Если и то, и другое в моде. В апреле 2 годика нам. Дилдач нашим лого с размаху тебе входит в анал. Это уже даже не подземка, это канава. Весной здравому смыслу приходит хана. Это не та гавань, брат, руби нахуй канаты. Кидай на берег гранату. У нас на YouTube свой канал, мы там трясем куканами, блять.